Есть люди, души, люди, вещи. Есть люди, боль, а есть бальзам. Есть те, кто бездне рукоплещет, и те, кто в сердце носит храм. Есть люди, нужные, как солнце, и непростительны, как грех. Есть близкий дальше незнакомца, а есть чужак, что ближе всех. Есть люди, гордые, как ветер, и равнодушные, как нож. Есть те, кого ты еле терпишь, и те, кого годами ждешь. Есть те, кто бродит сквозняками, и те, кто греет дом, любя. И большинство в зеркальной раме, и все похожи на тебя.